делаем насечки на бревне и потом счищаем как бы некий слой древесины верхней. Устанавливаем максимально устойчиво нижнее бревно. На него вкладывается верхнее. С помощью колышков фиксируется бревна, то есть можно с помощью 2 или там с помощью 4. Я вот приготовил 4 колышка. Колышки используются из обязательно сырой древесины, вот, чтобы сразу они не загорелись. Они, конечно, в процессе как бы горения костра сгорят, но уже к тому времени бревна в процессе прогорания будут иметь на срезе полукруглую форму, и, соответственно, упасть уже никуда не смогут. Как это называется, огненное перо. То есть оно зажигается просто от спички, от зажигалки, без как бы использования каких-то других средств розжига. Там. То есть если у вас есть огонь, то есть зажигалка, спички, вот, то от таких как бы отлично загораются костры. Я сейчас временно уберу верхнее бревно, чтобы проще было разложить. Надо разместить растопку по всей протяженности наших бревен. Так, аккуратненько кладем наше бревно. Костер должен прогореть, то есть у нас, чтобы прогорела вся растопка, занялись сами бревна, и уже после этого вот эти чурочки, которые мы подставляли для создания зазора между бревнами, уже можно будет убрать, и костер будет гореть чисто за счет тепла, создаваемого горением вот этих вот 2 наших бревен, которые мы приготовили. Ну вот, у нас прошло 50-53 минуты. Костер горит, то есть никаких за это время вмешательств он не потребовал. Вот у нас прошло 1:40, 1:38. Костер также горит, тепло, не потребовал никакого вмешательства. Сейчас прогорело, ну, по толщине процентов, наверное, 30 от как бы изначальной толщины бревен. Соответственно, на 3 полноценных часа такого костра хватит, а может и больше. Сейчас еще ветреная погода, соответственно, раздувается огонь, поэтому несколько быстрее горит. В безветренную погоду это будет несколько медленнее. То есть 3-3,5-4 полноценных часа этот костер вполне может работать. Это вот из бревен диаметром буквально тут сантиметров 12-15. То есть если бы они были сантиметров 25-30, это 8 часов, ну если толще, еще и дольше. Даже вот ветер вроде как сдувает тепло, но за счет излучения все равно тепло очень хорошо чувствуется, комфортно сидеть даже без куртки. Сейчас температура на улице порядка 7-8 градусов, наверное, вот, а у костра даже жарко.